большое дерево, твоя сосна, вдали от боли, от судьбы и пыли. Всегда она росла сквозь времена, и вот ее срубили, вот убили. А ты все видел, как она жила, она тебе шумела, человеку. И ты стоял у старого ствола и от своей сосны смотрел на реку. Все страшное там было впереди, там шли и шли военные походы, по Волге там поплыли пароходы и длинные нормандские ладьи. И видеть это было тяжело, темно и горестно, и суеверно, и потому ты думаешь, наверное, так жизнь пройдет, как дерево ушло. Не думай так. Для счастья своего я это все уже давно узнала. Слова прочнее камня и металла, бумага крепче и сильней всего. Слова и дочери, и сыновья, слова и означают жизнь живую. Пусть это все придумала не я, но я в словах вот этих существую. Свет самых разных слов тебя оденет. Не уставай, пожалуйста, пиши. Не для тщеславия и не для денег, а просто для спасения души. Я знаю, ничего нельзя менять, и для меня уже не поменяют, но пусть не говорят, но объясняют, что знать плохое значит жизнь понять. Учиться жизни поздно мне уже. Хочу, чтобы оставили в покое. Не буду все равно искать плохое в твоих словах, делах, в твоей душе. Что я скажу от страха, от стыда? Ведь все не так, как раньше, все иначе. Обидишь, скажешь плохо, я заплачу, но не разочаруюсь никогда. Но разве мы, как в разных городах, как две дороги, порзнь в черном поле, но разве от усталости и боли не унеслась вся разница в годах? В моей душе горит одна тоска, шел к дереву и пальцами касался. Зрачок от солнца синим показался, и золотистый свет вокруг зрачка. Но это пусть останется во сне. Забьется сердце в горестной отваге, и пальцы тянутся к перу, перо к бумаге для новых слов еще о той сосне. Ищи ее во времени, найти в той темноте, где светлые проходы, там, где плывут по Волге пароходы и длинные нормандские ладьи.